Всем привет! Сегодня очередное творение и почему-то опять клавиатура. Механическая клавиатура для ZX Spectrum модели плюс 48К или 128К Tostrek. Клавиатура состоит из двух плат. Сама плата для кнопок. Нужно сделать здесь монтаж схемы определенной. Кнопки можно устанавливать трехпиновые, пятипиновые. Спецификацию на элементы дам позже. Вторая плата — это поддержка клавиш. То есть она ставится здесь сверху, держит клавиши. Задумывалось все, в принципе, можно ставить в любой корпус, но я еще не делал. Подготавливал ее для корпуса плюс 48К, 128К Tostrek. Сейчас примерно покажу, как это должно выглядеть. Это верхняя крышка корпуса 48К плюс. То есть размер платы сделан для установки в это место. Еще пока не вырезал. Нужно все это снять. Клавиатура будет ложиться туда. Соответственно, сейчас, секунду. Не секунду. То есть все это хозяйство должно поместиться здесь. Ну и там нужно будет делать отверстие. Здесь и здесь. Примерно будет так. Еще раз подчеркиваю, здесь надо будет делать вырезы. Здесь надо будет делать вырезы. Вот это все надо будет снимать. Так, стабилизаторы. Сейчас покажу. Одной рукой, правда. Камера разрядилась. Приходится снимать на телефон. Можно ставить родные, как вот эти MX Cherry. Можно другие. Так, принцип такой установки. Да, вставляется. Так, совмещаю. Вставляем. Получилось. Вот стабилизатор стоит. В общем, сюда нужно один, сюда нужно один и сюда нужно один. Здесь уже маленькие такие. Также можно поставить неоригинальные
стабилизаторы. Но я их вот только нашел и высыпал на стол. Сейчас попробую соединить и показать. Так, сразу скажу, вижу, что усы у них отломаны. Ну, изначально. Ну, какого-то большого люфта я не заметил. Гремит побольше, но надо смазать. Ну, все это работает. Вся эта штука работает.